Друзья, в нашей программе еще одна премьера. На сцену приглашается команда «Рядовой Дарин» с премьерой песни, посвященной пехоте специальной военной операции. «Рядовой Дарин». Мой табак не промок. Кого нет среди нас, за них третий глоток. Фляга как оберег, из ладони в ладонь. Первый падает снег, в желтоглазый огонь. Первый снег на виски лег уже не вчера. Тосковать не с руки, разливай пехтура. Пей до капли, сержант, пей до дна, рядовой. За прорыв рубежа и за то, что живой. Мы полей короли, мы хребет и костяк. Рвали здесь, как могли, человечий сорняк, что вредней конопли и опасней вьюна. В темной зоне земли зацветает война. Я пока закурю папироску в кулак, посмотрю на зарю. Просто так, чтобы вспомнилось мне под тепло и под тишь, как ты в той толкотне на перроне стоишь. Твой платок с бахромой, голубая слеза. Ждать с победой домой обещали глаза. Будет русским Донбасс, будет крепким урок. Мой костер не погас, мой табак не промок. Мы полей короли, мы хребет и костяк. Рвали здесь, как могли, человечий сорняк, что вредней конопли и опасней вьюна. В темной зоне земли зацветает война. Рвали здесь, как могли, человечий сорняк, что вредней конопли и опасней вьюна. В темной зоне земли зацветает война. Группа «Рядовой Дарин». И на сцене очень живо появляется и художественный руководитель, автор прозвучавшей песни, член Союза писателей России, а также Луганской и Донецкой республик Дмитрий Дарин. Один из лучших поэтов России, так мы считаем. Спасибо, Анатолий, спасибо, ребята. Ну а что, кстати говоря, давайте вместе, еще и нас сфотографируют. Да, скоро кланяться.
За минуту до боя посмотри в небеса. Тот, кто правит судьбою, взвесит все на весах. И из всей этой каши, хоть с молитвой, хоть без, он бросает на чаши души наши на вес. Там зазря не жалеют, ни вовеки, ни днесь. Чья душа тяжелее, тот останется здесь. Тяжелее не местью и не плотским грехом, а влетевшим известием о дружке неживом. Материнской мольбою не остаться в лесах. За минуту до боя посмотри в небеса. Там, на ангельской базе, есть канал запасной. Бог с тобою на связи. Ты его позывной. Браво! Спасибо. Это стихотворение, к сожалению, повторяющееся из года в год и до сих пор. И даже в этом году я слышал подобную историю. И это даже не на реальных событиях, это само, в принципе, событие. Называется стихотворение «Медаль». И вы поймете, естественно, о чем речь. За это тогда не давали героя. Ну, орден посмертно, когда повезет. Ночная разведка, как водится, боем, с которой та рота уже не придет. Вернуться судьба лишь троим нагадала. Сержант, лейтенант и один рядовой. И над зачеркнутым орден стояла медаль за отвагу, раз вышел живой. Сержант до утра не дожил, отстрелялся. И в водах Днепра утонул лейтенант, а вот рядовой рядовым и остался. Остался в живых и вернулся назад. Не каждому, видимо, ангел представлен. Он зря не пижонил, не лез на рожон и не был в дальнейшем к наградам представлен. Тем более был под Омгой окружен. Листы наградные куда-то пропали, и с ними медаль за отвагу ушла. Хоть люди в селе старика уважали, но все же за глаза говорили без зла. Небось, в штрафниках отслужил, не иначе. Да не. Кантовался вестимо в плену. Я слышал, что тот, кто на немцев батрачил, не может наград получать за войну. Про те пересуды старик, узнавая, вздыхал и сильнее налегал на верстак. Но к клубу со всеми 9 мая ходил, оставляя на стуле пиджак. На том верстаке мастерил домовину, привыкший во всем обходиться своим. Знать ведал старик. И в ту же годину из высшего штаба прислали за ним. Такое ведь только в России бывает. Хорошая новость, большая печаль. И вот в аккуратно 9 мая в район с документом прислали медаль. На сходе читал председатель бумагу, и комкали бабы платками глаза. А наш-то бобыль был герой за отвагу, ведь малость не дожил. Эх, жизнь, полоса. Медаль в тишине по рядам обносили. Хоть долго пылилась, сверкала она. Как будто вручали ее всей России, как будто вчера отгремела война. Спасибо. Группа «Рядовой Дарин» и ваш покорный слуга Дмитрий Дарин. Будьте счастливы, и победа будет за нами.